Давайте, господа, немного потеснитесь. Нам нужно спешно речку перейти, а вы собой весь путь загородили. Мы рады были путь вам уступить, но уступить друг другу мы не можем, не позволяют нам бараньи законы. Десятый день стоим мы в этой позе, рога болят и ослабели ноги. Так что ж вам разбежаться помешало? Таков обычай, что баран барану ни в чем и никогда не уступает. Пускай у них свои законы, и все же медлить мы не можем. Придумай что-нибудь, слуга! Друзья, известно, что бараны по всей земле своим гостеприимством славны. И лишь придут к ним стадо чужестранцы, которые не думают податься. Бараны сразу все дела бросают, работу, ссору, завтрак или драку. До тех пор, пока гостей заморских с большим радушием к воротам не проводят, запрещены среди них все споры и раздоры, таков уж нрав бараний благородный. Обидно, право, даже чужестранцы, устав бараний, знают лучше нас. Конечно, где тут быть порядку? Так говорите сразу, споры оставить. Какой же светлый ум, начитанность какая, ведь если бы не вы, мы б до смерти стояли, живем без пастуха, и некому разнять нас от этой жизни мы. Зачахли и схудали, а вы спаситель наш, а вы знаток уставов, мудрец из дальних стран. Мы просим вас, останьтесь царем баранов стать, мы просим вас, нижайшим мы будем всякий час вас ублажать и славить, примите же цветы, почет и уважение, и песни, и стихи. А мудрецы овечьим останьтесь на небе, и вы не пожалеете. Надоело, право, скрывать изящный ум под колпаком дурацким на льстивые стихи, его бездарно тратить, когда такой талант и сам достоин славы. И вот я, наконец, оценен по заслугам, не я пою, а мне хвалу возносят слуги. Известен как мудрец, обласкан похвалами, пускай я не прозрел, зато в зените славы. Ну ладно, остаюсь. А вы прощайте, братцы. Не думал я, что ты о славе так мечтаешь. Но ты поверь мне, друг, я в славе не был счастлив. Коль совесть не молчит и жжет, и обличает, тогда не в радость лезть и не согреет слава. Ну что ж, а нам, звезда, желанная награда. Прости нас и прощай, мудрейший царь баранов. Решились мы оставить мир обыденный, привычный, и с верой в чудо в путь идти к неведомой вершине. Пусть будет труден наш поход, но прочь гони уныние, награда нас с тобою ждет, нас чудо ждет великое. И если не сдадимся мы, не струсим, не отчаемся и не разленимся в пути, мы с чудом повстречаемся. Обещан нам небесный дар,
и вера в сердце теплится к владыке мира и царю. Ведет звезда заветная, растет цветок среди облаков. Звезда по небу странствует, кто не отступит, тот поймет, что чудеса бывают. Сюда никто не забирался, и птицы не рискуют здесь летать. Уже мы поравнялись с облаками. Тебе, мой господин, совсем не ведом страх. И поздно, и темно, и не видать низги. А вдруг там где-то пропасть впереди? В любой момент расстаться с жизнью можно. К тому же сыро в облаке промозглом. Все это крайне вредно для здоровья. По всем приметам я серьезно болен. Дрожат мои колени мелкой дрожью. И весь испаренный уже покрылся лоб. А может, господин, вернемся все же? Нет ничего бесценнее здоровья. Его сейчас нам так легко утратить. А вот вернуть назад удастся вряд ли. Ну что, держись! Нет, больше не могу. Зачем искать нам для души прозрение? Здесь смерть, похоже, мы найдем скорее. Мой царь, как хочешь ты, а я назад иду. Не нужен мне цветок за облаками. Все, что имею, мне бы не утратить. И ниже облаков жизнь, в общем, неплохая. И зрения на нее пока что мне хватало. Ну, здравствуйте, мой царь. Ой, то есть до свидания. Ну вот, последний спутник мой меня оставил. А до вершины совсем рукой подай. Прими меня, вершина. Я все ж пришел к тебе, в пути всего лишившись, утратив, что имел. Бездомный и бесславный я пред тобой теперь. Но что же ты подаришь взамен моих потерь? Уже ли здесь вершина среди твоих камней? Же наклонись. Цветок небес, так это ты?
Я видел здесь наряднее цветы. А ты такой невзрачный, скромный. Чем одарить меня ты сможешь? Я умираю, пить хочу. Никто давно здесь не бывает. Никто меня не поливает. Я умираю, засыхаю. Пить. Вот это случай. Ждал я чуда. И вот опять нашел беду. Две капли у меня в сосуде. Тут хватит только одному. Коль напою цветок, то сам умру от жажды. Как поступить мне? Вновь серьезная загадка. Пить. О, ты, великий царь царей, я сам себя считал великим. Но где богатство, слава где? Я пред тобой убогий нищий. Ничем не лучше я цветка, что в темных скалах засыхает. Сам рассуди, кому из нас пора покинуть мир настала. Пускай цветок живет отныне, а мне и жизнь недорога, коль очи сердца не открылись, и путь к тебе я не узнал. Нет, не умрешь ты, не грусти. Теперь ты справился с задачей. Пускай в мучительном пути царя величия ты утратил, но больше приобрел. Взгляни на мир прозревшими души твои очами. Великим ты всерьез себе казался, но понял, что пред Господом ты мал. Тогда, отрекшись от богатства и похвал, ты жизнь за истину отдать не побоялся. Испытав впервые жалость к слабым, пред Богом, наконец, смирил себя. И не напрасен путь твой покаянный. Так получи же дар, дороже всех даров. Прими же в сердце Божию любовь. Она глаза души твоей очистит. И ты увидишь то, что мир не видит. Из тысячи людей узнаешь ты того, кто сам Господь, хотя как человек родился. Из тысячи дорог ты выберешь одну, которая к стопам Христа стремится. Из миллиона звезд одну заметишь ты, что путь к младенцу Богу освещает. Да, видно ясно мне, одна сияет ярче. Ободрись, наконец ты зряч. Открылся путь, растаял мрак. Ступай же за звездой, немедля, там Царь Небесный ждет тебя.